Здравствуйте, автолюбитель Renault Logan. Прошло ровно год, как поменял рычаги в сборе. Вот лежат рычаги родные от завода. И у меня вот есть какое-то постукивание. Слева больше, а вот справа не так сильно слышно. И, значит, подозреваю, что вот эти сайлентблоки просели. Резина на сайлентблоках просела. И тут же ось на оси сидит, крепится к кузову. И вот тут гайки, они прослабли. Вот их надо сейчас передние колеса снять и протянуть гайки. Попробуйте. И посмотрим, стук пропадет или нет. В общем, сейчас снимаю колеса и быстренько протягиваю гайки, которые крепят рычаги к кузову автомобиля. Ставил рычаги фирмы ТРВ, германские. Вот. Заодно надо будет посмотреть, проверить шаровые опоры, в каком состоянии там находятся они. Вот эти вот шаровые родные от завода стояли, они уже стучат вовсю. Стучали. Рычаги-то сами, вот эти сами металл рычагов в хорошем состоянии. Можно, я их не стал выкидывать, мало ли что, вдруг не будет в сборе рычагов, то можно будет вот эти сайлентблоки распрессовать и запрессовать новые сюда. И также этот шаровый выбить отсюда. На шлицах сидит, как бы, да? И новую шаровую установить можно. Тоже шаровые надо. И сайлентблоки надо брать хорошего качества, от хорошей фирмы, чтобы дольше служили. Пойти к знакомому в автосервис, взять вот эти два рычага, положить в пакет, в сумку. Заранее приобрести сайлентблоки надо и шаровую. И пойти под прессом. У них же все там приспособление есть. Под прессом распрессовать, запрессовать новые сайлентблоки. Шаровую также вот, выбить. Как на маленьких шлицах сидит. И установить новые шаровые. Желательно менять выгоднее, даже получается в сборе, если у вас будет возможность, то меняйте в сборе рычаги вместе с шаровыми опорами, сайлентблоками, уже собранные на заводе. Так оно получается выгоднее. Если уж деваться некуда, то или вот финансы кусают, карманы там. Так, можно тогда вот эти сайлентблоки поменять самому, шаровые поменять. Рычаги очень хорошего качества, вот эти металл хороший, крепкий, тяжелый металл. Вот. Так вот. Ну, ладно, как колеса снимать не буду показывать. Уже сколько раз показывал, есть у меня на YouTube канале видео, как снимать колеса. Я постоянно уже много раз показал. Вот. Быстренько сейчас под задние колеса подложу колодки, чтобы машина не откатилась. Приподниму спереди колесо, сниму его, подложу козлик, подставлю под машину, чтобы машина не упала. И протяну гайки
как бы контрольно затянем для профилактики, чтобы не было стука, чтобы саленблоки сидели крепко. Вот. Резина со временем просаживается, и тут вот появляются зазорчики, видимо, из-за этого стук. Вот подозреваю, что из-за этого постукивает. Вот, попробуем, значит, протянуть гайки и потом прислушаться, поездить, посмотреть, пропадет шум, стук или нет. Методом исключения будем искать. Если стук не пропадет, будем дальше двигаться, искать. Если стук пропадет, значит все хорошо. Колесо снял. Под колеса противооткатные башмаки подложил с двух сторон. С этой стороны камень побольше. Машину приподнял, установил на такой мощный козлик. Тут подложил доски, чтобы не испортить. Колесо снял. Сейчас будем протягивать. Нам надо протянуть две гайки. Вот эту гайку вот надо протянуть. Самоконтрующая гайка. И с этой стороны тоже вот гайку протянуть надо будет нам. Придерживая с этой стороны болт, шляпу болта будем придерживать, а с этой стороны затянем. Тут вот ключом на 18 накидным протянем гайку. Хорошенько надо будет. О, гайка слабая. Сейчас я потяну, она слабая, слабо держится. Давайте ее протянем. С той стороны не обязательно даже держать. Так. С той стороны она не прокручивается. Болт уже прикипел. С этой стороны только в таком положении удобно. Попробуем сейчас ногой. Так вот. Эту гайку протянули. Сейчас с этой стороны протянем гайку. И с той стороны также все проделаем. И все. Думаю, надеюсь, стук пропадет. Ключ на 18 накидной хорошо тут использовать. Так. Машина у нас хорошо держится. Поэтому... Но все равно тут колесо подкладывать вниз, чтобы она, мало ли что, страховаться надо. Сейчас. Здесь тоже. Здесь уже надо вверх тянуть. Здесь мы вниз нажимали, а здесь по часовой стрелке вверх. Можно трубу вспомогательную взять, если силы не хватает. С этой стороны более-менее протянуто, а с этой стороны было свободно. Гайка была свободна немножко. Надеюсь, стук пропадет.
Также с той стороны сейчас проделаем, колесо снимем для профилактики. Как у нас, в каком состоянии рулевой наконечник? На месте все. Недавно я его смазывал на канале. У меня есть видео, посмотрите. В конце этого видео дам ссылку. Как вот этот пыльник рулевого наконечника я смазал. Сейчас не скрипит. Скрипа нет. Вот так вот. Для профилактики возьмите, протяните. Не тяжело снять колесо. И вот таким накидным ключом на 18. С этой стороны вверх по часовой крутите. С этой стороны вниз. Тоже по часовой. И будем сейчас кататься и смотреть. Будет стук у нас. Пропадет, нет, посмотрим. Вот то, что вот так чуточку, видите, стойка пропускает. Просто это как бы ничего страшного. Чуть-чуть вот. Можно ездить. Стойка все равно держит. А то, что испарение вот эти выходит, это ничего не говорит. Не говорит о том, что стойка не работает. Стойка работает, машину держит. Можно так, что еще поездить. А то вот чуть-чуть видят испарение масла, уже начинает менять стойку. Зачем ее менять, если она держит машину хорошо? Так что с той стороны не буду показывать, как снимать, как затягивать. Если время останется, покажу. Сейчас батарейка садится и в камере. Так что не смогу, может, показать даже. Если не смогу показать, заранее попрощаюсь с вами. До свидания, ребятки. Ставьте лайки, пишите комментарии. Подтягиваем сейчас с другой стороны. Тут подстраховался козликом вот таким мощным. Домкратом приподнял колесо, болты колесные отвернул, колесо снял. Так, с этой стороны гайку сейчас до 40 побудем. И с этой стороны. Так, здесь то же самое делаю. И протянем ключом накидным, таким 18 по часовой стрелке. Вот тоже слабо. Все. Потянули еще помощнее. Надо резьбу сорвать. С этой стороны протянули. Сейчас с этой стороны тоже надо будет протянуть. Тут можно ногой помочь. С этой стороны хорошо протягивают. А вот с этой стороны почему-то гайка ослабленная спереди.
спереди вот гайки ослабляются. И с той стороны то же самое на рычаге. Вот эта гайка ослабляется, оказывается. Ее надо подтягивать для профилактики.